Всем огромный привет, дорогие друзья! Добро пожаловать ко мне в гости! Всех приветствую в своем новом видео. У нас понедельник, и именно этот день я стараюсь уделить внимание холодильнику, заполняя его новыми продуктами. Как раз к этому дню он практически пустой становится, и я могу его очень хорошо помыть. Вот я вам показываю, в каком он состоянии, так сказать, до, и потом покажу, что будет после. Ну а начну с того, что вынимаю все полочки из холодильника, они у меня стеклянные, буду их мыть моющим средством для посуды, ничем таким больше я не пользуюсь. Показываю вам такую микрофибровую тряпочку, покупала на Валберес где-то год назад, и она до сих пор мне служит верой и правдой. Очень хорошо все вытирает, протирает, не оставляет никаких разводов. И вот результат: холодильник чистый и готов принимать новые продукты. И вот как раз сейчас покажу вам небольшой обзор продуктов, которые мы покупаем. Итак, друзья, показываю, что мы покупаем в пост. В Петров пост, конечно, не такой строгий, можно и рыбу. И малышам, нашим детям, мы, конечно же, варим молочные каши. Все покупаем, в принципе, кроме мясных продуктов, колбасы, мяса. Вот. Ну и сейчас покажу вам, что конкретно сегодня я купила. Это вот бананчики. Купила немножко кабачков. Тоже хотелось пожарить с чесночком, очень вкусно. Купила рыбку, такую обычную, кусочками для шубы. Тоже хотела на неделе сделать шубу. Ну, конечно, это фрукты. Обязательно в пост покупаем всегда детям фрукты в большом количестве. Затем купила вот спагетти, такие мы покупаем, очень вкусные, хорошие. Кукурузку, красную фасоль, грибочки, такая капуста тоже на борщ, цветная капуста, очень любим с панировочными сухарями и запекать в духовке. Конечно же, брокколи, очень любим суп, затем помидорки. Вот такой рис беру для плова, очень хорошо варится. Затем огурчики, купила немножко тоже, морковка и свекла. Вот такая у меня небольшая закупочка. Планирую на неделю готовить. Ну, плюс-минус, конечно, буду что-то докупать. Но в целом уже все продукты будут у меня дома. Здесь у нас вечер, уже время готовить ужин. Сегодня будет у нас плов постный с грибами, с морковкой. Также сюда добавляю консервированную кукурузу. Очень вкусно получается. Заранее скажу, что дети очень хорошо едят такой плов. Также на ужин к плову решила сделать такой легкий салатик из овощей: помидоры, огурчики, лук домашний зеленый. Ну и все буду заправлять постным майонезом. Ну вот наш ужин и готов. Получилось просто, постно, быстро и вкусно.
Друзья, смотрите, что у меня в руках. Это резинка и ножницы. Сейчас буду с детками играть в игры из своего детства. Ну, старшие уже умеют, а вот малышей сейчас будем учить. Хорошо поиграли с детками. Надо почаще с ними так играть, потому что в нашем детстве было очень много таких игр. Мы всегда знали, чем заняться, во что поиграть. А вот у наших детей всегда проблема. Мама, что нам делать, во что поиграть? Вот, и поэтому надо их учить. В такие игры играть, в старые, добрые из нашего детства. Ну, а я пришла на огород. Сейчас вот покажу вам, что у нас в теплице, какие у нас помидоры. Сейчас с прошлого раза они очень подросли. Сейчас покажу вам. Ну что, друзья, узнаете нашу теплицу? Я вот не узнаю, потому что помидоры настолько выросли. Вот уже и огурчики появились. Смотрите, маленькие малыши. Такие маленькие. Ой, фокус. Вот. Такие маленькие-маленькие. И вот здесь. Вот. И помидорки уже есть. Смотрите. Смотрите уже какие. И помидорки, смотрите, какие уже. Ну, такие большие достаточно, видите? Ой. Олег здесь уже их поподвязывал. Ой, надо их поцинковать. И будут уже помидорчики вязаться, расти и зреть. И клубничка у нас уже зреет. Смотрите, какое уже такое красивое. Вчера вот собрали уже первую тарелочку. Разделили, всем по 4 штучки получилось. Все рады, довольны, конечно. Первая клубничка всегда радует. И вот уже сегодня, смотрите, сколько красных ягод. Просто очень много. И там уже везде красные ягодки. За ночь она, конечно, очень хорошо созрела. Мы подождем до завтра, а завтра уже соберем. А я уложила Ксюшу на дневной сон. Сейчас пойду в дом, буду делать пирог. И, конечно же, поделюсь с вами рецептиком. Буду печь пирог зебра в постном варианте, на новом соке, на апельсиновой цедре. Получается, ну, очень вкусно. Конечно же, советую всем приготовить, кто еще не готовил. Я, как всегда, буду печь двойной порцией, ну, а в описании пропишу все в одном объеме. В большой миске смешиваем муку, соду и разрыхлитель. Туда же отправляем 2 столовые ложки апельсиновой цедры, сахар и щепотку соли. И все тщательно перемешать. Сюда же вливаем подсолнечное масло и апельсиновый сок. Вымешиваем гладкое тесто и разделяем его на 2 части. И в одну из частей теста добавляем какао-порошок 20 грамм. Дно формы застилаем пергаментом и на середину формы выкладываем по 1-2 столовые ложки белого теста, сверху 1-2 столовые ложки шоколадного теста и так далее чередуем. Выпекать нужно при 180 градусах в духовке 35-40 минут. Но смотрите по своей духовке, если что, проверяйте готовность деревянной шпажкой.
Вот такая красота получается, очень красивый яркий пирог. Ну а на этом я заканчиваю свое видео. Спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте реакции. Буду вам очень благодарна. Всем пока-пока.